О, мої шанування з вами програма на часі та я її ведуча Оксана Пількіна. І про поточну політичну ситуацію та прогнози на осінь ми будемо говорити з політологами Володимиром Нікітіним та Валерієм Додко? Вони гості програми на часі. Вітаю вас в студії добре. Ну і до останніх подій рада на вибори гроші поки що не дала. І на вашу думку, наскільки це може ускладнити підготовку до виборчої кампанії? Бо в час плине, вже щось потрібно робити. Здесь э, самый главный вопрос э, – это позиция Конституционного суда. Я под туда отошел бы. Дело в том, что Конституционный суд признал, что выборы нельзя перевести, перенести на март месяц следующего года, потому что предыдущее решение было неверно. На жаль, только половинчатое решение. Конституционный суд не предопределил, что переносить и не назначать дату нельзя было. Поэтому та дата, которая на 31 -е назначена и оголошена уже всем, через все средства массовой информации. Закон только прошел в первом чтении. Закон довольно-таки сырой. Он на сегодняшний день предполагает множество тех норм, которые предстоит еще обсудить. И если его будут протаскивать так, то инициаторы этого закона и представители большинства в коалиции партии и регионов действуют против себя. Они показывают, что выйти на выборы, на новый этап, и отсрочить их они не в состоянии, потому что рейтинг падает, а подорожание газа это свидетельствует уже о остановке отрасли химической промышленности на сегодняшний день. Говорят сами за себя. Зима нас ожидает тяжелая после выборов. Плюс ко всему погодные условия накладывают свой отпечаток на урожай. И мы столкнемся с массой тех катаклизмов, которые нам предстоит пережить. Достаточно взять Харь Харьков и Харьковскую область задолженность по выплате газа в Харькове увеличилась на одну треть за год. Это говорит, что население не в силах платить то, что предлагает нам правительство. Ваша думка? Ну. Мой, уважаемые коллеги, уже резюме всей нашей беседы и даже прогноза погоды на ближайший год. Я хочу вернуться к теме, то, что вы спросили. Я не вижу на, в данном случае никакой проблемы с тем, что на сегодня, в общем-то, не скорректированы э, средства там, 1 миллиард 100 миллионов, 1 миллиард 300 миллионов так говорит Центральная избирательная комиссия в гривнах на эти выборы. Дело в том, что по законодательству эти деньги должны быть и из госбюджета. Единственно. А как они пойдут из госбюджета, законодатель не установил. Если вспомнить 2007 год, то те знаменитые внеочередные выборы в Верховную Раду, деньги были найдены постановлением Кабмина, кстати, Януковича. Поэтому я думаю, что принимая бюджет на следующий год, можно великолепно, в общем-то, изыскать деньги из резервного фонда бюджета этого года. И выборы пройдут в конституционный срок, то есть в 2010 году. Я думаю, финансовых проблем здесь не будет. Дай Бог. Чтобы не было погодных условий. Ну и, власне до іншої темы а, про закон. Вот, до складу ТВК смогут а увійти представники партии регионов, коммунистов, блоку Литвина, Бюденовцев, власне тих, тех, кто сегодня представлен в Верховной Раде. Другие политические партии могут выставить своих кандидатов, але влияния на ТРК не матимуть. <coughs> ну и выходит, что будут выбирать рівних среди рівніших или рівніших среди найрівніших. Вы знаете, по этому поводу, наверное, с самым большим юмором к этому подошел Яценюк, потому что он предложил, официально предложил свой законопроект, 6601-1, который, когда читаешь, вроде как серьезный. А он там говорит, что только партии коалиции имеют право предлагать своих людей в члены избирательных комиссий, а те партии, где в названии которых есть слово «змин», вообще не имеют права принимать участие в выборах. Ну, фронт «змин». То есть это, конечно, юмор. Я думаю, что мы пока говорим только сегодня с вами о проекте, там есть несколько точек, которые вызывают дискуссии, это тоже в том числе. Действительно должны быть обеспечены права всех участников выборов, а не, не только тех, кто сегодня есть в парламенте, это абсолютно четко. Я думаю, еще будет время, потому что или сегодня до конца дня, или в ближайшее время, но до конца работы этой сессии, то есть до 7 июля, это будет принято однозначно. Вот. Ну а как это будет сделано? Посмотрим. Конечно же, я, я считаю, что для обеспечения демократизма этих выборов, чтобы не было, так сказать, неких сомнений, все участники выборов должны иметь равные права, как это было, кстати, на выборах, которые у нас проходили раньше, то есть они должны тоже принимать участие в ТРК. Проблема в другом, что закон, законодатель таким образом хочет, пока только хочет, стимулировать э, сильные партии, естественно, потому что это костяк партийной системы, а с другой стороны, если все наши 180 партий начнут э, выдвигать и начнут предлагать свои члены в ТРК, то, понимаете, начнется сумасшедший дом, потому что толком они никого не предложат, те, кого они предложат, просто могут быть, как обычно, недееспособными. Поэтому тут есть, знаете, аргументы с двух сторон. Я бы здесь несколько добавил. Меня настораживает этот закон по нескольким параметрам. Первый очень простой – это равные права избирательного права. Они в статье перечислены Конституции 7, 140, 141. Вот здесь вступает в противоречие этот закон сразу с, со статьями Конституции. Ограничение партии по блоковому признаку или по формированию комиссии ⁇ это уже ограничение. Плюс ко всему мы отсекаем путь в политику той молодой элите, которая на сегодняшний день не способна. Я согласен с тем, что у нас существует мощнейшая проблема по формированию комиссии. Но мы привыкли наблюдать, как выставляет партии свои пикеты перед областной администрацией. Когда это 13-15 и один мегафон, и партия заявляет, что она структурирована по всей Украине, а мы не можем в течение года найти никаких больше знаковых явлений, кроме вот в областном центре, то тут понимаешь, что партия состоит из председателя, его жены и собаки. Диванная <coughs> партия. Да, Все диван на одном на диване. Другое дело, что мы с одной стороны отстаиваем систему и говорим, что двухпартийная система это очень плохо, хотя Соединенные это очень, для Штаты это очень опасно. Э, пришли к такому выводу. Я согласен с той позицией, которую проповедует партии регионов. Она не составляет блоков, она говорит, желающие влиться в наши круги, прекращайте свою деятельность в других и вступайте к нам. Это исключает то, что происходит на сегодняшний день в Верховной Раде. Мы видим... Три партии, которые на сегодняшний день баражируют всю Верховную Раду. Они не знают, со сколько себя продать и куда, в какую коалицию влиться. Тем самым преследуют, вот как вопрос э, с Коммунистической партией Украины, которая долго торговалась за свои места, в конечном счете согласилась за все, что сказала партия регионов. То есть непоследовательность провозглашения лозунгов А в программных и Б действия в Верховной Раде для сохранения себя. Поэтому здесь есть противоречия. И это противоречие хотелось бы устранить каким-то образом. А вот по формированию комиссии здесь тоже есть противоречие. Почему? Начинают работать подставные игроки. Финансово-состоятельная партия за счет других партийчик заполняет членами комиссии избирательные. С одной стороны говорится о том, что вроде бы все нормально в нашем доме. А на самом деле осуществляется... Ну, в так процесс... теперь же этого не будет, я прошу прощения. Как раз закон и останавливает таких вот подставных лиц. Зато появляется другое в законе, в этом предложение о том, что человек может голосовать везде, где угодно. Мы уже на эти грабли в 2004 году с каруселями наступили, а здесь же точно так же э, вступаем в новые. И э, закон о госреестре избирателей, или будем говорить, следующее, ну, что да. поддерживает... Там второе. Если существовало за нарушение реестра избирателей и внесение туда уголовную ответственность, сейчас сочинили такую малую козу помахать. Несет ответственность. А какую, непонятно. Уголовную или не прописано, да? Не прописано. Вот это вот все ослабляет то, что существенным образом здесь даже не я не пытаюсь сказать, что это нарушение. Я просто говорю, что создаются предпосылки для того, чтобы этим можно было воспользоваться. Мы же знаем, что у нас коллективизация – это одно, а второе, что произошло, или продоразверстка было одно, а в конечном счете довели до голода. И здесь тот же принцип, он работает. Когда мы создаем коридор, и здесь можно пользоваться, то происходит то, что является злом. Вот иногда зло, оно и заключается в таких будем говорить вроде бы нормальных действий от демократов а можно вы... уточнение маленькое да. ну первое, но ну, это реплика одна фраза что э, отказ от презумпции невиновности в общем то нормального демократического правила это тоже зло но я хотел уточнить другое смотрите вот мы говорим и это серьезный аргумент что молодые политические силы не могут принять участие в выборах но ну, извините, кто им мешал? Смотрите, я сегодня был на активе в одном из районов Харьковской области, там -то проблемы обсуждали с людьми. Яценюк проявился как один из фаворитов в марте, уже четко проявился в марте 2009 года. В марте. А сейчас у нас